новое сено, сено новое мое, сено новое, пригое, свежескошенное. Работенка, то, что надо, вроде делать нечего. Выгоняю утром стадо, загоняю вечером. Я ранёхонько встаю, раньше солнце красного, потому и величают меня зорьки я стою. Как маслёнки на садочках цветут алые цветочки, да неизвестно почему, да меня кличут птичкою. Разгулялись в бурьяне комары да мошки, нарекли меня буяном за крутые рожки. Если очередь пропеть пришла моя, вам признаю, что рассеянная я. И от вас не скрою, я не утаю, что зовут меня, что зовут меня Буренкою. Ах да, Буренкою. Налево пойду, березы да елки, направо пойду, елки да березы, прямо пойду, бурелом не пускай, а назад нельзя, болото затянет. О! Буренушка, Буренка! В этой нет и в той сторонке. Только-только здесь была. И исчезла. Ну, дела. Может, в лес она дремучий ненароком забрела. Ах, чащоба ты лесная, непролазная. Ах, судьба моя, судьбинушка несчастная. Ах, болото ты, вода непроточная. Ах, пропала ты, душа моя молочная. Может, этот зверь хороший, может, даже он с душой. Но плохого не похож он, только очень уж большой. Все считают, что зимою и весною неизменное меню мое мясное. Обо мне сложилось мнение превратное. Как хотел бы я хоть раз, хоть сегодня, хоть сейчас доказать обратное. Не я, ей-богу, не я. Все корят меня, бронят меня, ругают. Малых деток волком все пугают. Да чего же репутация ужасная. Как хотел бы я хоть раз, хоть сегодня, хоть сейчас сделать что-нибудь прекрасное. Карр!
Да не я это! Ну не я же! Нарисован в сказках серым цветом. Почитаешь, хуже волка нету. Да чего же мой портрет непривлекательный? Разве хуже я Кощея? Разве хуже Мармалея? Разве я не обаятельный? Кар-кар! Какой кошмар! Корова заблудилась, от стада отбилась, чуть в болото не провалилась. Корова заблудилась, от стада отбилась, чуть в болото не провалилась. В глухомани в лесу, несмотря на красу, не проводит леса Патриковна. Я никак не пойму, отчего, почему не пускают куму на деревню. Я надежна вполне, стать бы птичницей мне, я б тоску в пух и перья развеяла. Я б ночей не спала, все бы кур стерегла, петушка б как родного лелеяла. Какой кошмар! Корова заблудилась, от стада отбилась, чуть в болото не провалилась. Корова? А-а-а. Вот так удача. Так, сейчас я ее на свой двор загоню. На черном болоте рынок открою. Маслицем, молочком торговать стану. Ну и заживу. Серая твоя душа, уши лопухами развесил. А ну на болото беги, да корову на мой двор загоняй. Хотел бы я хоть раз, хоть сегодня, хоть сейчас, сделать что-нибудь прекрасное. Наемся бузины и мухомора.
да водой болотною запью. Слюнь, мухомор! Не ешь бузину! Не пей водицу, не пей! Батюшки святы, так это же волк! О! Как хотел бы я хоть раз, хоть сегодня, хоть сейчас, сделать что-нибудь прекрасное. Пускай я погибну, пускай пропаду, но в чаще лесной я корову найду. Откликнись, буренка, скажи только му. К тебе я помчусь сквозь болото и тьму. Маслёнкина. Может, в гости зайдёте? Зашёл бы, да вот с собаками не в ладах. Я бывало затевал с собакой драку. Жизнь моя, поверьте, нелегка. А ведь в сущности и я собака, только очень дикая пока. Так же сложен он и так же прост. Те же лапы, уши, тот же хвост. Ну скажите, разве он не пес? Ну скажите, разве я не пес? И о том лесной тиши вздыхаю, что не приручили старину. Потому-то я так мало лаю и все больше вою на луну. Если спросите, о чем печаль моя, тайну тайную открою вам, друзья. Да, хотел бы быть собакой я. Да, хотел бы быть собакой я. Привел домой буренку. Ну дела. Ну дела. Такого я не видела. Я глазам своим не верю. Нет страшнее волка зверя. Ну а этот молодец. Тут и сказочки конец. Тут и сказочки конец.